Это история о том, как появился праздник Хэллоуин. Сказка о Золушке, фее и тыкве. Как всегда, Золушка выгребала золу, и к ней прилетела фея крестная. Здравствуй, Золушка. Тебя, как всегда, не пустили на бал? Здравствуй, крестная. Мне запретили там появляться, но я очень хочу на бал. Я знаю, как тебе помочь. Принеси мне тыкву, я сделаю тебя королевой тыкв. Ура! Я буду настоящей королевой. Одень это на голову, тебя никто не узнает. Она мне как раз по размеру, я скорее побегу на бал. На балу был английский принц. Он увидал, как ко дворцу приближается нечто неизвестное. Выбежал и спросил: Who are you? I'm Queen. Золушку из тыквы было слышно нечетко. Hello, Win. И стражник представил всем новую гостью. Hello, Win. Всем очень понравилась новая гостья. Они окружили ее хороводом и стали петь песню. Это Хэллоуин. Это Хэллоуин, это Хэллоуин, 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 Хэллоуин.